Чет элдик инвесторды $600 000 алдап кеткен Долотбек Акимхановты 1-май райондук сотунун судьясы чолганды иштерди алып барган Абдыразак Боронбаев шектүүнү үй камагына чыгарып жиберүүсү коомчулуктун кыжырын келтирип, нааразычылык жаратты. Буга байланыштуу чет элдик инвестор жабырлануучу Россия Федерациясынын жараны Газиз Жарымбетов адилеттүүлүк издеп маалымат жыйыны өткөрдү. В Кыргызскую республику я прибыл в 2019 году. Занимаюсь инвестиционно-предпринимательской деятельностью. Пару хороших проектов есть. Но вот в 2019 году я познакомился с Акимхановым Долотбеком Куанычбековичем 24 января 1982 года, который, войдя в мое доверие, обманным путем завладел моими денежными средствами в размере $600 000 США. Это произошло за период 2019 года ноября по 2020 года по май месяц. Анын айтымында бул иш УКМКда, башкы прокуратурада жана ИИНде каралган. Бирок кандайдыр бир жогору жактагы адамдардын ийгилишүүсү менен иш алдыга жылбай жаратылуу жыйынтык жок. По этому факту, я обратился 23 июля 2020 года, я обратился с заявлением в ГКНБ Кыргызской Республики, в центральный аппарат, где было, зарегистрировано РПП в тот же день. 4-5 августа 2020 года Акимханова Долотбека Куанычбекова опрашивают следователь и отпускают в этот же день. Хотя я, по факту доказательства предоставил все необходимые бумажные документы, банковские выписки. Этому, посодействовали его отец и, руководство правоохранительных органов. После этого, в августе месяца это дело передают в Генеральную прокуратуру. Генеральная прокуратура потом обратно ее спускает в Государственный комитет национальной безопасности города Бишкека. 20 ноября, после событий 4-5 октября, 20 ноября, следователь Государственного комитета национальной безопасности проводит очную ставку. И после этой очной ставки его обратно же отпускают домой, не водворяя в изолятор временного содержания. Этому факту, что его не водворили в изолятор временного содержания, ему покровительствовали директор АКС ГКНБ Центрального аппарата Абсатаров Бекбусын Жакшылыкович и секретарь Совета безопасности Мусаев Рыскелди Жусупович. Эскерте кетчү жагдай Долотбек Акимхановдун атасы Куанычбек Акимханов ИИНдин мурдагы кызматкери. Тагырагы кезинде Ысык көл облук айыны жетектеген. Учурда мамлекеттик каттоо кызматынын алдындагы Уна мамлекеттик ишканасынын балыкчы шаарындагы бөлүмүнүн башчысы болуп эмгектенет. Отец этого Акимханова Долотбека, он являлся крупным чиновником. В свое время он возглавлял ГАИ Исыкульской области. На данный момент работает в ГРС города Балыкчы. Жабырлануучунун айтымында баласынын жоопкерчиликке тартылбай жатышына атасынын байланыштары түздөн-түз себеп. Мындан тышкары атасы аларды коркутуп үркүткөн учурлар болгон. Нет, это угрозы были, со стороны отца его. Со стороны отца были угрозы. Впрямую, и физического, прям выдворением с республики. Он там, свои связи показывал. Сказал, что парень, будьте осторожны. В то время он конкретно указывал на экс-министра внутренних дел Кашкара Джунушалиева.
Бул иш 2020 жылдын декабрь айында Финполицияга берилген. Ал эми жыл жаңырганда тагыраагы 6 январда Финполициянын кызматкерлери ири суммадагы алдамчылыкка шектелип жаткан Доолотбек Акимхановду кармашкан. Тергөөчүлөр ишти кылдат иликтеп, шектүүнүн баш коргоо чарасын аныкташ үчүн 1 май райондук сотуна жөнөтүшкөн. Когда дело, значит, в конце декабря передали финансовой полиции Кыргызской Республики, значит, изучив материал дела, очень тщательно следователи финансовой полиции, значит, 6 января 2021 года его, значит, следователи финансовой полиции закрывают. Я очень благодарен Сымуку Жапкееву, хотя его никогда и в лицо не видел. Я как бы увидел, что вот единственный как бы орган был, который справедливо все посмотрел и довел дело, как бы, значит, хотя бы первые шаги, да, сделал. Очень большой шаг был. Я очень благодарен Сымуку Жапкееву, потому что вот единственный человек, который, я думаю, на сегодняшний день как бы не коррумпирован. Бирок жогоруда айтып өткөндө 1 май райондук сотунун судьясы Абдыразак Боронбаев 600 000 долларга алдап кеткен Доолотбек Акимхановду үй камагына чыгарып жиберди. Его на 48 часов уже закрыли, но, значит, Первомайский суд не вынес санкцию ареста, а просто нет, финансовая полиция его водворила в изолятор временного содержания на 48 часов, то есть на 2 суток по закону имеется, да. И после этого суд должен дать санкцию на арест или же его выпустить. Вот Первомайский районный суд в лице Боронбаева Абдуразака, вот этот именно судья вынес решение, чтобы его вывели под домашний арест. Они закрыли до конца следствия, да, там, то есть оно же должен там, суд пройти, там, следствие до конца прошло. Вот этот. Нет, все, уже следствие не идет. Его же отпустили под домашний арест. Я из-за этого же сюда к вам пришел, найти какую-то справедливость. Доолотбек Акимханов буга чейин деле 2017-2018 жылдары алдамчылыкка шектелип кылмыш иши козголгон. Бирок атасынын тааныштары жана байланыштары аркылуу сот жоопкерчилигинен кутулуп кеткен. Газиз Жарымбетовдун айтымында учурда Доолотбек Акимханов алдап кеткен акчалардын суммасы эле 1 миллион долларга чукул. Есть, да, пострадавший, значит, он уже был, значит, уголовной ответственности привлекался в 2017-2018 году, но также отец его вытащил из зала суда. То есть не первый факт. И на сегодняшний день еще есть потерпевшие, они со мной все на связи, и на данный момент даже есть еще дело в Ленинском суде. В Ленинском районном суде. Он где-то, по моим подсчетам, он где-то на 900 тысяч долларов, значит, обманным путем, да, завладел там денежными средствами. Алдамчылыктын айынан учурда жүн иштетүү боюнча завод токтоп турат, 50ден ашык адам жумушсуз калды. На сегодняшний день я не могу запустить завод, обслуживать кредиты банка. В заводе у меня как бы работает вместе с административным персоналом 50 человек. И в связи с тем, что я не могу вернуть эти деньги, я не могу как бы запустить завод. Бул маселе боюнча чет элдик инвестор өлкөнүн жаңа шайланган президенти Садыр Жапаровго кайрылып, адилеттүү чечим болоруна ишеним артат. Уважаемый как бы Садыр Жапаров, я как бы, если как бы будут все заниматься вот имеется в виду, все вышестоящие органы, исполнительная, судебная власть будут заниматься такими делами и не прекратится коррупционная деятельность, как, значит, инвесторы будут вкладывать, значит, деньги, внешние инвесторы. Я бы хотел, чтобы все это как бы закончилось. И в конце концов правосудие должно восторжествовать. Учурда Абдыразак Боронбаевга карата башкы прокуратурага арыз жазылды.